встретились с ним случайно. А может, нам выпить чаю? А может быть, лучше водки? Улыбки, ужимки, уловки не встречались давно, неловко. Он говорит: «Как дела?» Говорю: «Хорошо, жива». Иду, улыбаюсь, порой спотыкаюсь, опять взлетаю. Все пробегают мимо, бывает печально, бывает взаимно. Устаю, гормоны бесят, сколько ценностей нынче весят. Не знаешь? Он молчит, отрицательно машет головой, смотрит вдаль. Пытаюсь продолжить, судорожно подбираю слова, но они собираются комом, вызывают спазм, который сводит скулы кривой улыбкой. Наигранно, спокойно продолжаю. Собаку недавно себе купила, колесом в дыру вчера угодила. На работе оврал, дома скандал, нервы ни к черту, лечу, вчера ходила к врачу, как ты. Между нами мосты давно сожжены, а в душе пустоты дыра. Говорит: устал от жены, от всей суеты, хочу улететь из страны. Но бизнес спасает, а ты думаешь обо мне? Молчу. Продолжает о том, о сём, ни о чем. Делает вид, что все нипочем. Изнанку не открывает, маску с лица не срывает. В глазах пустоту убирает под темные очки. Как-то сдавленно продолжает. Старею, давно ничего не греет. Между прочим, бросает: ты счастлива? Я говорю: да, у меня дел полон рот, гора. Дети, работа, заботы. Варю для здоровья компоты, делаю маникюр, массажи, живу я на всю. Даже слетала на море, купила колье, заказала импланты для декольте. Играя глазами, давлюсь слезами, улыбаюсь, молчу. Красиво соврать хочу, спрятать правду вглубь, придушить искусственным блеском глаз. Набираю воздуха, вдох, еще и еще. Удерживаю его внутри, потому что хочется закричать. Я практически больше не сплю. Я ночами считаю звезды, в себе убивая грезы. К черту импланты, море, я погибаю, вою. Но замолкаю, слезы просятся наружу, душат. Шарф на шею потуже, выдавливаю улыбку, беру от него визитку с телефоном и адресом его новой фирмы. Зачем? Восстанавливать мосты – гнилое дело. Небрежно кидаю в сумку, давая понять, что вряд ли когда-то позвоню. Он громко сглатывает и говорит: ладно, давай на связи. Слетаю, может быть, на грязи, здоровье подправлю. Скоро твой день рождения, не забуду, поздравлю. Смотрю на него, киваю, улыбку поверх надеваю. Все важное мы не достали, всю правду не показали, но оба мы понимали, что главного не сказали. Смотрю ему вслед, молчу. Как же к тебе я хочу, так громко, молча кричу про себя.